Это актуальное интервью в студии Сергей Михедов. Здравствуйте. Президентская платформа «Россия – страна возможностей» при поддержке правительства Российской Федерации и Министерства просвещения России с 2019 года создает условия для профессионального и карьерного развития управленцев в сфере образования, учителей и студентов. По итогам 2023 года проект «Флагманы образования» объединил более 230 тысяч участников из всех субъектов России. О проекте подробнее мы поговорим сегодня. Гость в студии Данил Зынин, старший координатор по работе с партнерами проекта «Флагманы образования» президентской платформы «Россия – страна возможностей». Данил Дмитриевич, здравствуйте. Здравствуйте, Сергей. Проект «Флагманы образования» представляет множество опций своим участникам. Можете подробнее рассказать об этих преимуществах? Конечно. Проект «Флагманы образования» — это системный проект президентской платформы «Россия – страна возможностей». Проект нацелен на создание условий формирования кадрового резерва системы образования, а также на мероприятия по вовлечению студентов в педагогические профессии. В основе проекта лежит, конечно же, профессиональный конкурс «Флагманы образования», одноименный. С помощью него мы создаем условия для формирования кадрового резерва системы образования. Конкурс в текущем году, как раз мы на региональном полуфинале в Якутии поучаствовали, поприсутствовали, скажем так, а также представляет набор инструментов и сервисов, сам проект, в которых мы создаем условия для студентов педагогических профессий и не только, а также управленцев в сфере образования и педагогов. Сколько человек в текущем году воспользовались такими возможностями? В текущем году более 88 тысяч регистраций мы получили в проект «Флагманы образования». Среди линейки инструментов и сервисов, которые предоставляет проект, есть, помимо профессионального конкурса, есть еще входная диагностика, которая дает участникам персональные рекомендации по выявленным дефицитам и точкам роста. На основании еще одного сервиса образовательного марафона участник может подтянуть те самые выявленные дефициты, которые выявились при входной диагностике, и немножечко, скажем так, подготовиться к конкурсу. Конкурс в этом году начался 1 августа. С 1 августа участники проходили дистанционную оценку компетенций, надпрофессиональных компетенций и профессиональных знаний. На основании этой диагностики лучшие участники попадают в региональный полуфинал. В регионе полуфинал проводится для не более чем 30 участников. И среди этих 30 выбираются те трое, которые попадают в финал. Финал, соответственно, в этом году у нас два финала. Два финала, потому что есть 3 категории участников. Студенты у нас в одном финале и педагоги и управленцы в другом финале. Параллельно с нами студенты участвуют в финале. Вчера завершился финал в Волгограде. Финал для педагогов и управленцев в сфере образования будет у нас с 4 по 8 ноября. Как раз-таки в Якутске, вы работали на региональном полуфинале конкурса «Флагманы образования». Получается, прямо сейчас человек, который заинтересовался проектом, может быть, захотел поучаствовать, например, или воспользоваться одним из сервисов, уже не может им воспользоваться. Получается, что сейчас теми сервисами и возможностями, которые представляет проект, могут воспользоваться только те участники, которые зарегистрировались в текущем сезоне. Но у нас открыта регистрация в еще один конкурс наставничества. Наверняка вы слышали про само наставничество, Конкурс ориентирован на развитие института наставничества в России. 2023 год был у нас годом педагога и наставника, объявленный президентом. С тех пор, наверное, еще больше развивается и растет эта сфера. Поэтому кто такой наставник? Наставник — это тот, кто готов помочь, поддержать не только словом, но и делом, скажем так. Конкурс с 26 июля у нас зарегистрирован. Собственно,
регистрация в конкурс наставничества проходит до 25 октября. Собственно, еще можно успеть Да, поучаствовать. то есть еще есть время, можно подать Да. заявки. Ну вот кто в таком случае, да, может принять участие в конкурсе наставничества? На кого он вообще ориентирован? Конкурс наставничества ориентирован, я бы сказал, что он подходит просто всем. Просто всем тем, кто готов себя проявить и показать. Показать, наверное, показать ту мощь и ту силу, которую готовы разделить и поделить с участником в той сфере деятельности, в которой, например, работаем или учимся. В конкурсе могут принять участие граждане России старше 18 лет, подходящие под одну из номинаций конкурса. В конкурсе два направления: наставник года и лучшие практики наставничества. В направлении наставник года и лучших практик наставничества у нас дублируются номинации, но принципиальная разница: в наставника года мы оцениваем самого участника, а в лучших практиках наставничества его практику, которую он предоставит. Что еще могу сказать? Ну вот для участия в конкурсе важна ли какая-то, может быть, выслуга лет, стаж рабочий Абсолютно по нет. профессии? То есть это не имеет значения? Это не имеет значения, если вы занимаетесь практикой наставничества, готовы с ней поделиться. В наставнике года мы оцениваем, как я говорил, самого человека, его компетенции. Да? 4 номинации, 4, скажем так, не направления, а 4 сферы, да, которые мы охватываем. Это наставник в промышленности, наставник на производстве, наставник в сфере образования, наставник в социальной сфере и общественной деятельности и наставник на службе. Я бы сказал, что под эту номинацию может каждый подойти. Ну, под все эти номинации может подойти каждый. Ну да, у нас в Каждый Якутии, я думаю, могут быть желающие, кто захочет принять участие в подобном конкурсе. Я да. уверен, что Ну вот, так а что участники должны делать на конкурсе? Какое участие от них требуется? Механика конкурса по 2 направлениям различна. В наставнике года мы оцениваем человека и оцениваем его, опять же, надпрофессиональные компетенции, профессиональные знания, его, собственно, набор универсальных компетенций, которые существуют и который профиль наставника, скажем так, создан. Да? Там же мы запрашиваем письмо-рекомендацию с места работы, ну или с места учебы. Да? Также просим участника ответить на несколько вопросов относительно его деятельности, относительно его отношения к наставничеству. И, наверное, в основе также у нас лежит видеовизитка. До 2 минут участники должны ответить на вопрос, что для меня наставничество. Ну вот, получается, конкурс наставничества — это хорошая возможность, да, проявить себя, поделиться собственным опытом. Ну а что в итоге получает наставник? Прежде всего, участвуя в конкурсе, да, зарегистрировавшись в конкурсе до 25 октября, участник для себя получает возможность персональной рекомендации тех компетенций, тех точек роста и дефицитов, которые может в себе развить, может в себе развивать дальше и может подтянуть, если чего-то не хватает. Вот я бы сказал, наверное, это таким основным преимуществом. Да? Помимо этого, по итогам конкурсного отбора мы выявляем по 2 направлениям 100 участников, которые становятся победителями конкурса наставничества. И с 17 по 19 декабря приглашаем их на фестиваль наставничества, который пройдет у нас в мастерской управления «Сенеж» в Солнечногорске, в Московской области. В рамках этого мероприятия участники обретут обширные связи. У нас запланирована программа просветительская, запланированы выезды на предприятия Москвы и области. Подробнее, наверное, не буду пока раскрывать, пускай все-таки останется в секрете, но это мероприятие полностью мы приглашаем за счет средств конкурса. Ну, то есть можно сказать, что благодаря конкурсу образуется сообщество наставников, да, то есть дальше люди продолжают общаться друг с другом, может быть, делиться тоже опытом каким-то наставничеством.
Я бы сказал, что сообщество, оно уже есть, возможно, оно такое не особо формальное, да. Например, конкурс был открыт 26 июля на первом съезде наставников в Калуге. Достаточно интересное мероприятие, где участники смогли пообщаться, обменяться контактами. Опять же, вот то самое сообщество, которое работает. Мгм. Ну вот что можете, да, пожелать или порекомендовать, может быть, участникам, которые смотрят наше интервью и хотят принять участие в конкурсах, да, которые вы проводите? Вот что, может быть, на что стоит обратить внимание, может быть? Ну, прежде всего, наверное, я бы хотел сказать, чтобы каждый нашел для себя возможность поучаствовать в этом конкурсе, зайти на сайт наставник.rsv.ru, посмотреть те перспективы и возможности, которые предлагает сам конкурс. До 25 октября открыта регистрация, можно успеть легко зарегистрироваться, оценить эти возможности и не бояться участвовать, не бояться открывать для себя то новое, что дает жизнь, что представляют проекты, что представляет президентская платформа «Россия – страна возможностей». Просто открываете, смотрите и воспринимаете те вызовы, которые открываются, да, с точки зрения развития, с точки зрения возможностей, которые открываются. Ну и в завершении нашего разговора предлагаю немножечко рассказать, да, о самой президентской платформе «Россия – страна возможностей». Вот в чем ее идея, что она дает? Президентская платформа «Россия – страна возможностей» представляет набор конкурсов и проектов абсолютно для каждого, да, в линейке конкурсов можно найти для себя. Да. Сейчас вот буквально на днях завершился международный строительный чемпионат, флагманы образования, есть конкурс стажировки, профразвития. Не конкурс, а система, да, которая позволяет подобрать для себя стажировку, поучаствовать в ней. Она может быть и дистанционной, и очного формата. Да. Лидеры России, опять же, да, об этом конкурсе уж точно слышал каждый. Просто найти для себя ту сферу деятельности, тот проект, тот конкурс, который интересен, посмотреть, какие возможности предлагает платформа, посмотреть, что я хочу сам получить от этого, и вперед к участию и победам, конечно же. Ну что ж, Данил Дмитриевич, большое спасибо, что нашли время, пришли к нам, ответили на наши вопросы. Желаем роста вашему проекту, развития, ну и, конечно же, высоких достижений участникам конкурса. Спасибо вам за приглашение. Я напомню, вы смотрели актуальное интервью. Оставайтесь на нашем канале.